Здоровый день. У вас в программке заявлен Радченко Алексей, но сегодня в лице Радченко Алексея у нас будет Демченко Олеся. Дяченко, извините. И, собственно говоря, представит вам доклад, мастер-класс «Практика использования блендера. Пожалуйста». Всем привет! привет. Да. А, да, Алексей заболел, поэтому пришлось вместо меня следовать мне. Но на самом деле как бы то, что мы хотели рассказать, неважно, кто это будет преподносить. Да? То есть у нас есть свой опыт перехода от традиционных курсов в онлайн. Это ферма, то есть мы вообще частная фирма. То есть «Рокунганг» и мы поставляем а, нашим клиентам а, онлайн-платформу «Облэндекс». А, и у нас возникла необходимость а, вести свои курсы по программированию. И вот, как бы все наши травмы, которые мы прошли, от перехода занятий в аудитории до полностью перехода в онлайн, ну, в общем, нас бросало, кидало в разные стороны, пока мы нашли для себя какой-то да, ну, немножко слово себе, то есть а, 10 лет в проектном менеджменте, 3 года создания онлайн-курсов, курс дизайн, инструкционный дизайн, и 2 года вот в именно решениях, это OpenEdX и кастомные решения. Ну и плюс кандидат технических наук, то есть у меня есть какой-то еще опыт а, преподавания и вообще преподнесения информации студентам. А, собственно говоря, вот, да, зачем нам это все нужно было? Как я сказала, мы поставляем своим клиентам OpenEdX. Это решение open source, но, не надо пока еда, но смысл в том, что оно написано на, на питоне. То есть питонистов не так много в Харькове, и они очень дорогие. И наша была задача найти себе какие-то ресурсы, ну, то есть сделать такую силами, большую кузнецу кадров, которая будет нам приносить какие-то результаты. Первое было наше э, желание, чтобы это был некий такой, ну хотя бы самоокупаемый проект. То есть это платные курсы, они не бесплатные, да? Чтобы они хотя бы покрывали затраты директора, какие-то затраты, которые происходят, вот. Ну и как на выходе, то есть давали нам какие-то результаты. Э, собственно говоря, э, да, начали мы, как все, в принципе, люди, это офлайн-мероприятие, э, 8-10 человек. Это был такой у нас пробный забег, мы собрали там 10 человек, вот, наша задача была сделать некие такие курсы, которые бы мы не просто дали информацию и ушли, потому что потом с ними не работать, потому что потом их внедрять в наши проекты, поэтому мы хотели, чтобы это был как бы там подход, чтобы студенты чувствовали, что они там не сами, чтобы всегда была обратная связь, чтобы было очень много практики. Собственно, это все ложится на вещи преподавателя обычно, то есть, ну, позиции с теми, кто не понял, объяснить еще раз тем, тем, кто не понял, то есть решать все, проверять все домашние задания, вот. Есть какие-то минусы, да, большие, то есть как бы это было дорого для одного студента, потому что преподаватель, практикующий артишник, это не дешевое удовольствие, и привязка к географии, то есть это маленький там наше. Вот, и у нас начались эксперименты. Значит, первый поднос, и мы подумали, что нам сделать, чтобы вообще это предприятие было выгодным? Ну, есть, как всегда, два пути, да: увеличить доходы или уменьшить затраты. Уменьшить затраты, нанять или менее квалифицированный персонал, но это очень. очень да. Интересно. да, все мы знаем, да, что на самом деле в обучении в другом преподаватель это вообще очень важная вещь, которая несет знания, да. И, например, можно человек э, не быть очень хорошим специалистом, но уметь очень хорошо доложить эту информацию вложить. То есть мы решили, что нет, это не, не, не наш вариант. И у нас есть, как бы там, остались два пути, увеличить стоимость курсов и количество студентов. Ну, стоимость курсов тоже такой бы, спорный вопрос. То есть у каждого всегда есть лимит, сколько он готов потратить на себя, либо взять из семьи. Но остался вопрос увеличить количество студентов. И первый этап у нас был, то есть мы набрали группу. А. Ну ладно, а там, ну да, да-да-да, то есть как бы здесь просто начались эксперименты в том плане, что все знаете, что есть оффлайн обучение, онлайн и И все знают, что про learning, да, это когда мы в наших удобных нам пропорциях совмещаем онлайн и оффлайн. И нет жесткого вообще какого-то регламента, где этот блендет начинается, заканчивается онлайн и оффлайн. То есть и первый наш эксперимент был, что мы набрали очень большую группу. Мы набрали группу до 30 человек, мы были счастливы, у нас было ну, достаточное количество денег, которые как бы нам позволяют э, вообще делать манипуляции. Но 30 человек, один бедный несчастный преподаватель, которому нужно отвечать на все вопросы студентов, которому нужно проверять домашнее задание, которому нужно давать обратную связь. То есть и в итоге у нас были все счастливы, кроме преподавателя, который завопил сказал, я мышек, с вами работать не хочу. Вот, э, окей, у нас начался второй эксперимент. А, ну как бы забыла, да, то есть как бы у нас для масштабирования были ограничения, не нужно преобещать, в принципе, это привязка к географии, то есть мы не, ну, чтобы нам сделать такой же какой-то, такие курсы, нам нужно было планировать нашего преподавателя и вот в другом месте это все проводить. Мы решили сделать по-другому. Мы решили сделать онлайн-курсы. Думаем, сейчас мы сделаем онлайн-курсы, мы наснимем много видео, наснимем много материала, дадим студентам. Вот, все им дадим. Ну, это был самый провальный эксперимент в нашей жизни, потому что никто самостоятельно учить не будет, никто не просматривал тонны этого, этого видео, которое мы насняли. Причем мы тогда еще не были, мы были только новичками, то есть мы насняли видео по часу, то есть, ну, чтобы вот много, все впихнуть, всего побольше. Понятное дело, что... Так, вообще ни о чем. То есть обратной связи фактически не было. Студенты потерялись, потому что мы вообще сделали такой, как, self-paced курс, когда студент может проходить в том режиме, когда он хочет, не привязан вообще ни к каким датам. То есть эта свобода, она как бы такой очень ограничительна на самом деле. Вот. И... Но при этом мы сделали очень большую вещь. Мы наследовали тонну видео. <свят> <свят> да, <свят> для наших будущих экспериментов. И важная вещь мы э -э сделали, начали делать э -э автоматическую проверку кода. То есть когда уже студент, учитель не тратит время, преподаватель не тратит время на проверку домашних заданий студента. Это все проверяется автоматически. То есть мы начали это делать, ну, там, сначала в примитивном каком-то виде, сейчас у нас на там более там, развернутом виде, но мы начали как-то автоматизировать процесс, чтобы дать свободу преподавателю, и чтобы он у нас тоже был счастлив. Вот. И вот тот курс у нас был, тот был очень вот, такой эксперимент, и нам было жалко того количества видео, того количества ресурсов, которое было потрачено, и мы начали искать новые варианты, ну, и Блэндон Люнин как бы где-то пришел нам на помощь, но он тоже имел свои ограничения в тот момент. То есть у нас как бы уже были почти все счастливы. То есть у нас э, есть еженедельные встречи с лектором. То есть лектор не нужен нам все время. Да? То есть он только на 2 часа, значит, на 4 часа в неделю, там, 2 две встречи в аудитории. Э, уже есть и контакт, и обратная связь, и гибкость, потому что, в принципе, система позволяет как бы, многое ну, онлайн-обучение. То есть ты все-таки проходишь в каком-то своем режиме оставалась одна проблема, это приватная география. Потому что мы людей приводили в хаб, ну, в какое-то физическое место, где они общались с преподавателем. Мы как-то попытались эту проблему решить однажды. То есть мы сделали... Нет, не надо пока. Мы сделали... Это был ужас такой. Знаете, мы сделали в трех городах такие хабы, куда мы приводили людей. И координировали это все с Харьковом. Это был вообще, ну, это был капец, чтобы вы понимали. Потому что там кто-то что-то забыл. Забыл ключи, забыл грузить людей. И, в общем, это был ужас, который... Не надо такого делать. То есть, если... ну, то есть не надо пытаться оффлайн как-то вот, масштабировать да, вот, такими способами. То есть затраты, в итоге мы посчитали, затраты были больше, э чем мы ожидали. Соответственно, как бы выхлоп был очень небольшой. Ну, как бы мы все-таки заточим то, чтобы получать прибыль с того, что мы делаем. Вот. И у нас э, образовался вот посредством этого всего такой третий вариант. То есть мы blended learning, мы сделали онлайн-трансляции. То есть у нас лектор. Э, мы используем, например, там, функцию, функцию приложения Button, которое позволяет всем участникам быть активными в вообще, виртуальный план, грубо говоря. Есть лектор, есть ответы, есть вопросы. Онлайн-трансляция или вебинар? Если а, нет, это в одну сторону, это взаимодействие, то есть студенты могут задавать вопросы, чат. Студенты могут... не чат, а, и там позволяют говорить. То есть вы можете брать микрофон и быть активным участником вебинара. Вебинар обычно как бы наоборот, то есть как бы чатом общаются. Ну, да, фактически это были вебинары, но для нас это как была онлайн-трансляция, мы начинали с того, что они пока просто чатились. То есть сейчас нужно все того, что вот мы используем виртуальные классы, где они общаются. Где какая-то есть коллаборация студентов, и всегда есть ну, ощущение, что студенты все, все вопросы, которые они задают, они все получают ответы. Мы мониторим всех, в принципе, то есть есть какой то обратная связь от студентов очень большая. Вот, и, ну, также точно, то есть мы еще больше автоматизировали наши тестовые задания. И, собственно говоря, это сейчас, это сейчас модель, которой мы вот уже придерживаемся два года. Можно дальше? Вот. То есть как мы это организовали? У нас к требованию были, курсы, были такие жесткие требования. Первое — это жесткие сроки сдачи. То есть если человек дважды не попадал в сроки, мы выгоняли с курса, независимо от того, что он заплатил деньги. То есть, человек понимал, на что он идет. Но при этом, да, у нас как бы была такая ложка, или бочка меда, или ложка меда, не знаю. Мы давали две недели пробу. То есть есть две недели, когда человек может сам для себя решить, подходит ему этот темп, этот, эта подача информации или нет, подтянет он или нет. И через глаз как бы все равно 1-2% людей забирают деньги в первые две недели. То есть, ну, по крайней мере, ну, все честно. Вот. А потом уже все, извините. То есть если вы дважды пропустили сроки, э, ну есть, конечно, там, понятно, что есть какие-то личные вопросы, какие ну если этот просто человек нам забил, это все дело, никто ему просто так знание не дает, они сертификат не дают. А, второй вопрос это ходим с первого занятия. То есть у нас было важно, чтобы наши студенты с первого занятия начали программировать. То есть вот мы вообще очень такой вот теории ее практически не было. То есть все начиналось сразу с, пока, сказать, как learning by doing, когда люди делают что-то, обучаясь. Ну понятно, что и понятное дело, что простому к сложному, то есть у нас есть как положительный опыт, когда э, наш лектор, как бы он взрастил нескольких э, из непонятно еще не знающих программирования людей, сейчас это медлые сеньоры, то есть как бы у него есть опыт подачи информации, мы использовали вот его как бы методику и это все внедрили в наш курс. А, вот, собственно говоря, у нас были такие к требованию, к курсу, были такие сделаны, это структура курса, которую мы так для себя, опять-таки, опытным путем вывели, то есть это продолжительность курса у нас 6-8 недель, но ну, не больше 8. Мы открываем новый материал каждую неделю, то есть у нас называется Instructor Pace Course, то есть все строго начинают там, в понедельник, две недели недели отдается. В конце недели дедлайн по всем тестам, которые в рамках этой недели. И новая неделя открывается в следующей понедельник. Ну или 0 0, 0. 0. Вот. А у нас неделя содержит две большие темы. И, собственно говоря, вот это, каждая тема содержит 10-20 видео в зависимости от сложности и необходимости видео. Поскольку это программирование, то очень много мы просто использовали скринкастов. То есть там у нас нет какого-то красивого видео, нет какого-то всяких там наворотов. То есть у нас просто скринкаст, просто код, черный экран, и как бы что-то что рассказывает в с лектором. Понятно, что после нашего 40-минутных часовых видео, то есть как бы мы поисследовали, поисследовали, почитали мировые всякие best practices, то есть у нас видео мы сократили до 5-8 минут. Вот. Каждое видео обязательно содержит конспект и тест. И после каждой темы ДЗ, это вот то, что я говорила, автоматизированное тестирование, которое у нас там автоматом подтягивается с GitHub, код, анализируется и э, выдается результат пользователю. Понятно, что мы использовали свою систему OpenEdX. Ну как, это не наша система OpenEdX, но мы, поскольку эксперты в Харькове, и мы ее поставляем клиентам, мы ее также используем для своих целей. То есть, поскольку это такой де-факто, может быть, такой стандарт американских онлайн-курсов и европейских, потому что это разработано там в Массачусетском университетом, там есть как бы вот видеолекции, учебные материалы, тесты, википедия, то есть все, что нужно для проведения курса. Плюс как бы это все в одном окне, студенту не нужно да, выходить в разные окна, то есть он всегда находится. Сейчас же сложно удержать внимание студента, если вы, не дай бог, ведешь ссылку на какой-то внешний ресурс, все, потерял. То есть там уже контакты, там уже Facebook, все, то есть, и чтобы его опять вернуть, то есть тут ну, система, которая как бы все, все в себе. Вот. На самом деле, как бы сделать курс хороший, это, наверное, процентов 40 успеха. Ну, если даже не 30. Потому что очень большая ответственность на проведение этого курса, на ведение этого курса. На... То есть просто хороший материал, как просто быть красивой, это <laughs> не всегда достаточно. Да? То есть, опять же, нужно ну, немножко иметь мозги. Да? То есть так и здесь. То есть просто сделать классный курс, этого, к сожалению, недостаточно. И мы знаем все проблемы и пройдя на себе все проблемы онлайн-обучения, да, потому что как бы люди сами себя не заставляют учиться. Мы начинаем тут же, что забыли, пошли в фейсбук, залипли, на полчаса вернулись. То есть это все, это все понятно, поэтому мы постарались сделать курс таким образом, чтобы... Можно следующий? То есть мы постоянно общались с нашими клиентами. Ну, скажем так, это посредством э, платформы, которая есть. Да? То есть первое – это массовый рассылка писем. В том плане, что новая тема открылась, новая тема, э, завтра дедлайн, не забудьте сдать, э, завтра новая тема. Э, дискуссионные форумы. На дискуссионных форумах у нас работает ассистент курса, это намного дешевле, чем преподаватель, э, который отвечает на вопросы студентов. То есть фактически... Э, можно сказать, что мы работаем 24 на 7. То есть, ну, понятное дело, что не все 24 часа, все онлайн, но у ассистента нет какого-то ограничения во времени. То есть, как бы она может 12 ночи отвечать на вопросы, может э, в час дня отвечать на вопросы. То есть, как бы, когда у нас большой наплыв студентов, то мы, мы берем два ассистента, потому что один ассистент не, не справляется. Ассистент это вообще очень важная часть вообще любого вот такого мероприятия, потому что а, мы говорим, то есть студентов нужно постоянно дергать, постоянно с ними общаться, постоянно, чтобы они чувствовали, что они не одни, и у них есть кто-то, кто им может помочь. И вот на ассистентов, как бы мы, получается, убрали видную долю преподавательского времени, ну, то есть мы на самом деле преподавателя использовали в э, первый раз, когда записывали курс очень сильно, то есть, ну, то есть, потому что это запись курса, это запись материала. И далее у нас следующие наши запуски, они организовывались только... Э, мы, на самом деле, перешли уже где-то в три часа лекции, в три часа в неделю э, трансляции преподавателя. То есть ему на трансляцию, э, перед трансляцией, ему э, ассистенты подготавливали те вопросы, на которые они не смогли ответить. Это как, ну, то есть бывают вопросы технические, там, у меня там не загружается, да, или там, почему я не работаю. Бывают вопросы, связанные непосредственно с, с методологией программирования, и вот здесь как бы нужен преподаватель со своей экспертностью. То есть ему готовится все, и после каждого э, темы, после каждого каких-то важных событий, то есть происходит у нас, оценки анкеты студентов, насколько им была понятна тема, насколько они ее усвоили. Бывает такое, например, что вопросов нет, но мы видим, что дедлайн, а никто ничего не сдает. Ну, то есть это верный признак того, что никто ничего не понял. То есть мы даем опросник, как бы, да, вам нужно еще раз эту тему повторить, как бы, ну, понятное дело, набирается какая-то критическая масса, положительных ответов, и мы говорим, они говорят, да, окей, и мы проводим для них еще раз эту тему. То есть лектор ее рассказывает эти вот свои ответы, то есть не вопросы, а еще раз на лекцию. Бывает такое, что мы продлеваем сроки, в том плане, что мы видим, опять-таки, что люди не поняли, да, сегодня эту лекцию, мы на следующую неделю дали эту лекцию, я дали на этой неделе повтор, и, соответственно, продлили сроки по тестированию потому что понимаем, что вся группа не усвоила материал. То есть ее сейчас всех выгонять нет смысла. То есть мы как бы за, за то, чтобы давать знания качественно, а, Ну, наши результаты, ну, да, это вот то, что я хотела сказать, что вот наш первый, как бы, да, был эксперимент оффлайн. 25 студентов мы набрали, 22 студента получила сертификат. Очень недоволен преподавателем, мы ели, потом говорили с нами работать дальше. Вот. Blended Learning весна — это... На самом деле, как бы это один город, а здесь мы брали три города, Одесса и В среднем было вот где-то по 30-35 студентов, это то, что я говорила, что мы чуть не умерли, организовывая вот эти вот физические хабы. Потом у нас пошел, в принципе, где-то вот плюс-минус наш был этот курс, который мы вот с трансляцией. И по большому счету, то есть мы делаем набор там, два раза в год, и мы набираем около 70-80 вот человек на курс. При этом, ну, в принципе, при такой количестве студентов у нас два ассистента работают, лектор у нас работает. Ну, собственно говоря, и все. То есть, ну, да, то есть у нас еще есть, как бы, понятно, есть технический какой-то эксперт, который поддерживает систему. Там у нас, знаете, бывает такой, например, у нас просто упал все. Ну, потому что никто не ожидал, что люди там в этот момент все бросятся создавать. То есть есть, конечно, такие моменты. Но в основном, да, это лектор и два ассистента и ну, как бы директор всего этого дела, который вот ну, просто как, бы, как будто бы ничего не делает на самом деле. Да, на самом деле. Вот. Что я хотела еще сказать? Да, у нас как бы даже несмотря на то, что интернет-технологии бегут очень быстро и мы на самом деле переснимаем курс каждые два года ну, то есть как бы у нас уже, мы уже второй как бы вот второе видео уже не то наше страшное видео которое мы порезали уже новое видео да а, все равно а, намного выгодней вот снять это видео и потом его использовать да, в курсах чем каждый раз использовать Труд преподавателя, чтобы. Ну, скажем так, есть, есть материалы, где преподаватель по большому счету не нужен, да, то есть где можно прочитать. Но есть материалы, и вот на это мы делаем видео. Но есть, понятное дело, материалы, где преподавать без, без преподавателя никак. То есть мы разделили эти моменты, что вот там теория, какие-то общие, не знаю, мануал, да, как проходить бетон как делать, я не знаю, там, да, как просто, допустим, лингвистика самого языка программирования, вот, пожалуйста, сами, да, а тонкости, как же разрабатывать веб-сайты, где вот нужно какое-то понимание принять, тут уже как бы лектор включается. Вот. И я бы хотела, да, я вообще очень быстро. Я бы хотела вот показать, наверное, вот такие в среднем трудозатраты на один час материала, который для онлайн курсов. На самом деле это адский труд. Вот все, все, все говорят, что это там много времени. То есть как бы вот наши такие цифры, что вот лектор, чтобы написать одну лекцию, ему нужно 10-16 часов. Почему? Даже при наличии лектор, даже при наличии какого-то материала, который лектор дает офлайн. И все равно нужно переколпаковать свою лекцию, потому что, когда мы лекторы становимся перед аудиторией, то мы, главное, собственно говоря, ну вот, действующее лицо, да? то есть лектор может пошутить, он может как-то там, я не знаю, поговорить на отвлеченные темы и собрать внимание студентов аудитории. Когда это видеолекция или видеоматериал, вот там нету ваших харизмы, к сожалению, да? то есть там есть только очень там, Именно нужно материал поступить таким образом, чтобы он был информативный. То есть мы можем, лектор может не знаю, наверное, это директор, который проговорили там, всю лекцию, одну тему, не знаю, один тезис какой-то. Но это было настолько интересно, что не было ощущения, что, ну не знаю, прошло там полтора часа, да? Если мы будем видео давать один тезис, грубо говоря, какой-то большой промежуток времени, то народ наш просто скажет до свидания, спасибо, не надо. Вот. Поэтому как бы, вот момент э, лектора, который напишет лекцию, это очень большой. Второй вопрос это методист. Э, ну, просто в европейском э, понимании это instructional designer. У нас это вот методист, ну, другого такого вот нет, наверное, у нас понимание, это человек, который э, подскажет или сформирует, как подавать материал. То есть есть материал, который мы подаем таблицы. Есть материал, который мы подаем картинкой, есть материал, который мы подаем не знаю, просто каким-то там э, ну, словами. И это очень важно понимать. Если мы просто дадим текст человеку, он тоже скажет «до свидания». То есть много букв не осилил, да? Вот. И здесь как бы вот тут важен методист, который грамотно, где-то диаграмма, где-то, ну, это фактически те же слайды, которые вот вы делаете на свои, э, на свои курсы, да? Следующее – это операторы. Я заложила 8-12 часов, почему я говорю про такие суммы, цифры. Потому что если у нас, э, ну, если человек артистичный и умеет себя вести перед камерой, то эта цифра намного лучше. Но очень часто мы говорим вот на аудиторию, а потом включается камера, и все. Ну, и вот это вот такие руки, вот такой вот взгляд. И человеку очень тяжело, и, например, когда я работаю с лектором, да, мы очень... Ну, Тебе очень тяжело говорить на красную кнопочку, понимаете? То есть как бы, ну, важно, кто-то кивнул мне, кто-то там мне улыбнулся, я уже понимаю, что со мной, что есть диалог. А когда я смотрю в красную кнопочку, меня там никто не кивает. И это очень сложно нести какую-то эмоцию на эту красную кнопочку. Поэтому здесь 18 часов. Специалист по видеомонтажу. Почему тут 16-32 часа? А, можно сделать очень просто, можно сделать очень сложно. То есть мой опыт показывает, то есть я делала курсы, где мы очень сильно, очень мы вообще заморачивались с видео, то есть мы вводили видео героя, и у нас там он вопросики задавал лектор, там был диалог, ну, то есть было, это был курс по бухучету, и надо было как-то его э, ну, оживить. И были курсы, где мы не заморачивались красотой. Что я могу сказать? Если это какой-то технически ну, нужно ориентироваться на аудиторию. Если аудитория – это вот технари какие-то, да, то, есть, то, им, им главная суть, им красота вообще. Если это аудитория гуманитарий, вот, там, не знаю, девочка, которая, я люблю, красивенько, да, то нужно ну, то есть делать курс вот такой вот, уже с, немножко с переподвыпадвертами. Но сильно заморачиваться я тоже не рекомендую с курсом. То есть фактически он должен все-таки нести знание, а красота такое сопутствующее. А, дизайнер. Дизайнер нужен для того, чтобы, собственно говоря, просто сделать стиль вашего видео. Ну, то есть, чтобы оно было все в каком-то одном стиле. Я имею в виду, если это презентация, да, чтобы оно было вот либо зелененькое, либо красненькое, плашечки одного типа, чтобы все видео были, как знаете, как один журнальчик. Чтобы было понятно, что а, это ваше видео, вот оно пошло. Ну и последний режиссер, это тоже такая странная вообще позиция, как бы ну вот э, в том плане, что это человек, который берет потом, собственно говоря, лекцию и делает расходовку. Ну, как бы во всех курсах, которые делала я, и режиссером была я, то есть таким мини богом Здесь на весь экран лектор, здесь у нас будет презентация, здесь лектор там где-то в углу, здесь он сидит, здесь он стоит. То есть и вот так раскадровочка по кадрам, смена картинки, то есть, и делаешь. Собственно говоря, получается 60-100 часов. Это в таких как бы, промышленных масштабах. Да? То есть, как бы, вот, например, сейчас я, я буду выступать на неконференции AdCap, я сейчас готовлю курс, и я хочу показать, что его можно сделать своими силами с помощью телефона и фотоаппарата. И нужны какие-то минимальные просто, может быть, ну, знания да, или представления, умение пользоваться PowerPoint, там, умение не знаю, там, в каком-то мувимейкере обрезать это видео, и все. И что, что в промышленных масштабах, да, это вот так. Но если это какой-то ваш курс, то не обязательно быть всем пять в нанимать дорогие студии, аппаратуры и так далее. То есть, главное, чтобы это было желание, и это, ну, это все можно сделать. Вот. Собственно говоря, я очень быстро, я наложилась 30 минут, это все, что я хотела вам сказать. Если у вас есть вопросы, я с на них отвечу. А, кстати, то есть, ну и также вот хотела тоже добавить, что у нас есть платформа бесплатная для, для всех учителей, которые хотят попробовать свои силы в, в создании как бы, на ага. то есть вот вы можете зайти на студию sandbox.com и да попробовать сделать свои курсы. То есть это абсолютно бесплатно, никто с вас ничего не будет брать, и вы сможете попробовать свои силы, то есть попробовать же провести свои какие-то пробные курсы, если у вас они есть, да, вот как будто. Да. Можно? Да. По, По, поводу этого дополнения. Практически все вы получили доступ к дистанционному курсу, который называется конференция. И кто обратил, кто не обратил внимание, еще раз говорю, что материалы прошлой нашей конференции, где тоже вот Олеся была, и ссылочка на эту самую платформу, тут тоже присутствует, можете ознакомиться, можете заходить и пользоваться всеми материалами. Вот, да, есть мои контакты в Facebook, если кому-то надо, вот, ну, всегда отвечаю.